Уважаемые Севастопольцы и гости славной флотской столицы, военные моряки Черноморского флота Российской Федерации, дорогие Крымчане. Сегодня в нашем славном городе, как и на территории всего Крымского полуострова, сложилась очень непростая ситуация. Друзья, родственники, знакомые, просто военные которые до этого отлично взаимодействовали в антитерратских, антитеррористических операциях, оказались на грани вооруженного противостояния. К сожалению, это допущено в легендарном городе героя Севастополя, земля которого полита кровью его героических защитников и освободителей, где в тяжелые для Родины минуты наши общие предки, независимо от национальности и вероисповедования, сплотившись плечом к плечу, вместе отстояли флотскую столицу, вместе восстанавливали ее из руин, мечтали о мире в нем для своих детей и внуков. Более 20 лет в Севастополе, флотской колебели и столице мирно существуют и конструктивно взаимодействуют военные моряки Украины и Черноморского флота Российской Федерации. Здесь живут наши семьи, в которых гармонично переплетены культура и традиции многих этнических групп и национальностей. Мы водим детей в одни садики и школы. Наши жены, братья и сестры вместе трудятся на благо развития, процветания нашего родного города». Российские и украинские военные моряки, как и все жители города-героя, радуются общим успехам и переживают самые сложные моменты истории. Мы вместе достойно и не раз преодолевали разногласия и двигались вперед, развивали взаимодействие, обеспечивали мир и стабильность, безопасность наших граждан. Сегодня Дальнейшее развитие ситуации зависит от каждого из нас. Наша цель прежде всего не опозорить крымскую землю кровью протоубийства, сохранить всех живыми и здоровыми, не позволить политическим противоречиям разорвать семьи и детей. Не применяя оружие, мы демонстрируем всем лишь одно, что мы любой ценой пытаемся не допустить кровопролития и жертв среди мирного населения. Переговоры между военными руководителями, руководством города уже проводятся. Верю, что и политические лидеры, от решения которых зависит дальнейшее развитие событий, смогут проявить мудрость и ответственность. С уважением, исполняющий обязанности командующего военно-морских сил, вооруженных сил Украины, контр-адмирал